Вот такая тропинка, сейчас по ней я буду шагать. Ветер так задувает. Вообще сегодня очень даже холодно, конечно. Я вот обмоталась шарфами, иду. Снег здесь белый-белый. Как же здесь здорово. И небо сегодня не пасмурное. Снег блестит, сияет. Елочки принакрыло снегом. Одним словом, как у Пушкина, сегодня мороз и солнце, день чудесный. Да. Так, вот елочки красивые там стоят. Ну, вообще-то здесь березовая роща. Красивые березки стоят. Вот она тропинка. Узенькая совсем. По ней иду. Уже скоро дойду до Кировен-Сити. Вот. Затем зайду в Галмаркет. Ну, а назад, скорее всего, поеду на автобусе. Потому что я обычно гуляю вот так вот в парковой зоне, а обратный путь я не буду уже возвращаться через парк, поеду. Так что вот, всем привет. Морозной, хорошей погоды. О, там на сосне висит скворечник. Как же ослепляет солнце. Но все равно здорово. У меня сегодня прогулка очередная. Я не пропускаю любую погоду. У меня пробежка. Ну, здесь не пробежишь. Здесь такая узкая дорожка. Вот. Вот я шла. Видите, какая? Здесь только пешком идти. Так что пока-пока. Вот я и подошла к своей березовой роще. Вот она, красавица. Как же здесь сегодня все блестит. Ночью шел снег, днем и с утра падал, поэтому сегодня морозно, ветерок. Такая вот узенькая тропиночка, узенькая. Едва ее протоптали. Собаками в основном гуляют. Ну, и не только с собаками, я вот сама по себе.